Лука 2:10-11. «И сказал им ангел: не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Давидом Спаситель, который есть Христос Господь». Прижала мать подарок чистый небо, рассматривая светлые черты, он станет всем спасителем и хлебом, он нас спасет от смерти, суеты, он ослабевшим верой станет силой, для робких духом будет крепкий щит, а в час тоски жестокой и унылой печалям прикасаться запретит. Сжимала мама Божьего младенца, запутанного в белых пеленах, и, ощущая стуки его сердца, возносит Богу честь хвалы она. Он нам навеки дан пречистым агнцем, для жертвы совершеннейшей за грех, чтобы страдать за молодых и старцев, взойдя на крест страдания за всех. Прижала мать обещанного сына, вдыхая аромат его души, сокрыта в нем невидимая сила, что грех великий мира сокрушит. Он ныне тот, кому всегда народы должны хвалу и честь свою нести. Пришел Сын Божий под простые своды, чтобы собою роб людской спасти. Прижала мама тельца дивной крошки, дитя родное, посланное ей, в своих руках, держа его ладошки, она в них видит раны от гвоздей. Он послан нам, как чудный искупитель, от вечных мук, чтобы от огня отнять. Оставил он небес свою обитель, чтобы навечно нас туда принять. Тихую ночь крик малыша нам возвестил волю отца. Крошка малыш, ты сладко спишь, а впереди ждет Голгофа. В этот чудный и радостный час сегодня я поздравляю всех вас с Рождеством, с Рождеством. В этот чудный и радостный час сегодня я поздравляю всех вас с Рождеством, с Рождеством. О, Иисус, слава Тебе, Ты был рожден на этой земле, чтоб мира грех взять на Себя. Ты небеса оставил нас, любя, в этот чудный и радостный час. Сегодня я поздравляю всех вас с Рождеством, с Рождеством. В этот чудный и радостный час сегодня я поздравляю всех вас с Рождеством, с Рождеством. Тысячи лет та же звезда ярко горит, славятся. Так поспеши в ясли к Нему, чтобы воздать честь и хвалу. В этот чудный и радостный час сегодня я поздравляю всех вас с Рождеством, с Рождеством. В этот чудный и радостный час сегодня я поздравляю всех вас с Рождеством, с Рождеством.